Добрый день еще раз. И вот посмотрев, что не работает у нас превенция, мы решили посмотреть, что же дальше. Почему это не работает и как складывается судебная практика, и почему так часто мы слышим, что суды вынесли незаконные решения, что люди недовольны и так далее. Может быть, не все зло содержится именно в судебной системе. Для начала мы начали анализировать уголовное законодательство. Вы там чаще переключаете. Да. Мы затронули прям 3 поколения уголовного законодательства. Мы коснулись законодательства 98-99 годы. Мы проанализировали уголовное и уголовно-процессуальное в редакции за 2017 годы и за 2021. Кроме этого, мы изучили судебную практику, которая доступна на сайте Верховного суда СОД-КИГ за последние 2 года, именно в части совершения и вынесения решений по гендерным преступлениям. Это преступления против половой неприкосновенности, принуждение к вступлению в брак, причинение вреда здоровью, преступления против жизни, а также против духовно-нравственного здоровья и против уклада семейных отношений и против интересов детей. Всего было проанализировано 200 кейсов, из которых 28 это были постановления по совершенному проступку, действовавшие в момент с 19, 20, 21 годы, 8 постановлений о правонарушениях уже по Кодексу о правонарушениях 2021 года и 164 это решения по уголовным делам, непосредственно по гендерным преступлениям. Хотелось бы выделить сейчас, остановиться на 3 ключевых проблемах. Первое – это институт пробации. Что мы увидели согласно данным, предоставленным Министерством внутренних дел? Следующий, пожалуйста. Дело в том, что из года в год суды все больше назначают наказания в виде штрафа, все больше люди у нас освобождаются от ответственности с применением пробационного надзора, и все меньше мы изолируем людей, совершивших тяжкое насилие, изолируем от общества. Вот из 164 проанализированных уголовных дел каждый 4-й был освобожден от наказания. Это прям такая формулировка. Освободить от наказания с применением пробационного надзора. Получается, что человек, он продолжает жить в обществе, с ним не проводится никаких мероприятий. Формально он раз в 2 недели появляется в службу пробации, ставит крестик, что он никуда не сбежал, и не совершает дальнейшие преступления. В чем соль пробации? Дело в том, что сейчас пробационный надзор назначается из-за совершения тяжких преступлений. Это преступления, которые предусматривают ответственность вплоть до 10 лет лишения свободы. Еще также человек, который совершил тяжкое преступление, ему освобождают от наказания с применением пробации максимально 5 лет. И в случае, если он 2,5 года, половина назначенного срока, ведет себя, так скажем, положительно, никуда не сбежал, нигде не засветился в криминальных хрониках, его судимость погашается. Получается, что лицо, конкретно вырезка из приговора, человек совершил изнасилование. Ему назначили практически максимальное лишение свободы из возможных. И тут же суд применяет к нему, освобождает его от наказания с применением пробационного надзора сроком на 4 года. Соответственно, года через 2 он может уже спокойно погасить свою судимость и будет считаться лицом ранее несудимым. Да, и продолжать жить в обществе, с ним не проводится какая-то либо работа по изменению его преступного поведения. Кроме этого, институт примирения сторон. В законе прописано о том, что люди могут примириться. Действительно, у нас есть такая возможность, мы можем простить насильника, но только простить мы можем за совершение небольшой тяжести и менее тяжких. И почему-то сюда прописали, у нас большой массив преступлений тяжких. Но из всех законодатель выбрал только, видимо, самые безобидные. Это изнасилование и насильственные действия сексуального характера. Что мы видим? Статистика МВД. МВД говорит, изнасилований с каждым годом становится больше. Лиц, которые совершают насильственные действия в отношении несовершеннолетних, все больше.
Но при всем при этом мы даем возможность сторонам примириться, как на практике. Соответственно, насильник и вся его группа поддержки начинают атаковать потерпевшую с целью, чтобы она их простила, написала там встречное, что она примирилась. Состояние жертвы мало кого волнует в этом суде, в этом процессе. Вот. И кроме этого, у нас нет ограничений, к примеру, что примириться можно один раз. К примеру, да, человек оступился, было, допустим, там спорно или было покушение и так далее, они помирились, вот. Но у нас по законодательству такого ограничения нет, и получается, мы можем насиловать, мириться, насиловать, мириться, насиловать, мириться, и в принципе эта практика, она будет законная, и она, так скажем, устраивает с точки зрения вот законодательства, как оно есть. Что касается защиты прав потерпевшей, тут мы перешли к институту депонирования показаний. Депонирование показаний – это прекрасный институт, если бы он работал так, как с целью обеспечения безопасности потерпевшей. Чтобы мы эту девушку, этого ребенка, эту жертву не допрашивали постоянно в ходе следствия несколько раз. Потом нам нужно очную ставку, потом мы в суде ее допрашиваем. Судья поменялся, мы ее опять допрашиваем. Вот, прописали институт депонирования показаний. Но, смотрите, вот в той редакции, как он был прописан в 2017 году, за депонирование показаний мог обращаться только сам насильник или его защитник. Получается, все возможности для защиты были именно у стороны защиты насильника. Начали об этом говорить, обсуждался этот вопрос, и в кодексе в действующем 2021 года уже внесли, что по ходатайству адвоката и участников процесса со стороны защиты. Но вот теперь вопрос. Вроде как бы работали, но не доработали, потому что потерпевшая может защищать себя сама. Она не обязана иметь адвоката, у нее может не быть возможности, она может не попадать под программу, что ей предоставят бесплатного адвоката. Свидетель также. И получается фактически, что потерпевшей нужно будет нанять адвоката, а раньше ей приходилось еще и уговорить. Сначала уговорить следователя, что на нее давят, потом следователь обращается в суд, она объясняет, как бы это суду убеждает. И получается, она проживает еще большую виктимизацию, чем если бы она была допрошена в кабинете следователя. Вот. Камень, так скажем, палка с двух концов. Теперь суды, вот реальный случай, вырезка с приговора, оправдательного приговора, размещенного на сайте Верховного суда. В описательной части приговора мы видим о том, что девушка, это ребенок. На тот момент ей не было 16 лет. Из-за бесконечных допросов она была помещена на лечение в психиатрическую больницу. Врачи прямо указали, что не рекомендовано избегать психотравмирующих ситуаций, а также судебных процессов и находиться в условиях стационара. Были представлены допустимые доказательства, что ребенка допросить вот сейчас на процессе нельзя. К чему приходит суд? Вот, он говорит, ну извините, вот показания же вы не задепонировали. Вот, и, соответственно, ну, как бы вина не доказана, и насильник полностью ушел от ответственности, а его оправдали, и за ним признали право на реабилитацию, несмотря на то, что по фабуле дела вот эти вот действия сексуального характера, они длились в течение 2 лет. Получается, ребенок подвергался травле сначала 2 года, пока вот шло это преступление длящееся, потом 2 года, пока шло судебное разбирательство и вынесение приговора, и в конце концов насильника мы реабилитировали. Что касается вот преступлений против здоровья, вот мы наглядно видим, что все чаще совершаются преступления, которые причиняют потерпевшей тяжкий или менее тяжкий вред здоровью. Это вред, который влечет потерю трудоспособности, который влечет инвалидность. Вот. И что мы видим законодательно? В законе, в кодексе о правонарушениях и в Уголовном кодексе есть абсолютно 2 идентичные статьи за причинение легкого вреда здоровью. И вот теперь вопрос, как правоприменителям применять? Это правонарушение или это уже преступление? И вот мы на сайте Верховного суда опубликованы только 4 приговора за причинение легкого вреда здоровью. Подобные, конечно, коллизии, они должны быть устранены, и не должно быть двоякого трактования одного и того же действия. Так, кроме этого... Так, следующий. Что касается
причинение тяжкого вреда здоровью. Вот смотрите, тут тоже мы упустили. В юриспруденции важно, чтобы было прописано каждое слово, так как закон трактуется вот прям буквально. И мы видим, что если по части 1 это причинение тяжкого вреда здоровью, ну вот абсолютно постороннему для нас человеку, то преступник будет наказан лишением свободы на срок от 5 до 7 лет. То же самое деяние, совершенное в отношении члена семьи, наказывается лишением свободы на срок от 6 до 8. Вроде хорошо, вроде молодцы, мы боремся с семейным насилием, но куда попадают остальные члены, которые проживают в этой семье, но не являются по закону членами семьи? В соответствии с законом о защите против семейного насилия, там указаны члены семьи и другие приравненные к ним лица. Туда относятся свекры, там, сватья, тещи, близкие родственники, которые проживают в этом же доме, причиняют насилие. И получается, даже фактически сожитель, если брак не зарегистрирован, то он, получается, будет нести менее такую юридическую ответственность полегче, чем если, допустим, законный супруг, который совершил домашнее насилие. Эту норму также необходимо привести в соответствие и добавить, что не только в отношении члена семьи, но также и приравненного к нему другого лица. Так, следующий. Что касается... загружается, да? Так, у меня преступление против половой неприкосновенности и половой свободы. Вот смотрите, у нас даже изнасилование в одном и том же кодексе в уголовном встречается дважды, но только с принципиальной разницей в назначении наказания. Вот есть причинение тяжкого вреда здоровью, совершенное с изнасилованием, и срок наказания, видите, от 6 до 8 лет. А есть изнасилование, которое повлекло за собой тяжкий вред здоровью и наказывается лишением свободы от 11 до 15 лет. И вот тут тогда вопрос, потому что правоприменитель может применить обе статьи, но только под одной, вот если тяжкий вред здоровью, он может уйти под пробацию. У него очень много возможностей, которые можно сделать себе наказание помягче. Вот, и у нас есть изнасилование, где ты уже в принципе не можешь воспользоваться всеми этими поблажками со стороны государства. И законодатель, необходимо также привести в соответствие, оставить изнасилование, оно должно быть изнасилованием, оно должно быть в разделе против половой неприкосновенности. Еще статья против духовно-нравственного здоровья личности. Это преступление, когда секс по обоюдному согласию. Но только проблема в чем? Мы не установили низший предел согласия. И если, к примеру, изнасилование малолетней девочки карается пожизненным лишением свободы, то если эта девочка скажет, что все было добровольно, то можно уйти от ответственности. И вы можете представить, какое будет давление на эту девочку, которая должна будет во что бы то ни стало махнуть головой и сказать, я на все была согласна. Вот смотрите, мы видим два приговора абсолютно с идентичной фабулой дела. И вот правоприменитель, судья, трактовал это как добровольное согласие на сексуальные отношения. Мы видим, что здесь девочки первой, потерпевшей на момент сексуального контакта, было 12. Она была в состоянии алкогольного опьянения. И судья не расценивает это как изнасилование, как беспомощное состояние ребенка. Он признает это, что они добровольно. Мама причем говорит, они помирились, претензий нет, все хорошо, у нас все замечательно. И его приговаривают к лишению свободы 7,5 лет лишения свободы. Следующий приговор девочке 14 лет. Она также в состоянии алкогольного опьянения. И правоохранительные органы трактуют, и судебная система поддерживает, что это был добровольный половой контакт, и в отношении него применяется 5 лет пробации. Видите, одно и то же преступление. В принципе, с одной идентичной фабулой дела. В обеих случаях алкогольное опьянение, в обеих случаях это ребенок. Вот. Но есть возможность либо сесть на 7,5 лет в тюрьму непосредственно в лишение свободы, либо просто продолжать жить дома и не совершать ничего, так скажем, плохого. Что касается преступлений против уклада семейных отношений, интересов детей, здесь у нас есть хорошие такие
подвижки. Дело в том, что лишь наказание непосредственно за семейное насилие, и тут, вот видите, написано умышленные действия одного члена семьи в отношении другого члена семьи или приравненного к нему лица, это все остальные, кто проживает в этом же доме, и лишение свободы на срок до 5 лет. Соответственно, за семейное насилие действительно можно получить реальное наказание. Что касается нарушения законодательства о брачном возрасте при проведении религиозных обрядов, здесь вообще что-то очень интересное. Это преступление менее тяжкое. Оно возбуждается непосредственно после заявления. Никто не может прочитать в СМИ и возбудить уголовное дело. Кто будет писать это заявление, если за совершение данного преступления должны быть наказаны родители, законные представители, несостоявшийся жених, вот, и также сотрудник духовенства, который совершал. Кто будет писать заявление? Получается, обвиняемый против обвиняемого, а примиряться кто с кем будет? Также два обвиняемых сядут за стол переговоров, друг с другом помирятся, и интересы ребенка никто спрашивать ее мнение даже не будет. Поэтому, конечно, необходимо исключить эту коллизию, так как ранее, допустим, это преступление относилось к тяжким, и невозможно было прекратить его за примирением сторон. Сейчас возможно, сейчас даже писать-то некому, не то чтобы примиряться. Вот, и здесь хотелось бы на вот этом слайде показать, вот мы все говорим, что мы боремся с семейным насилием, что мы законодательство улучшаем, но вот здесь наглядно мы видим, что когда-то в 1998 году был кодекс об административной ответственности, и тогда он предусматривал административный арест до 5 суток. Потом мы почему-то это гуманизировали и сказали, штрафа достаточно. Из семейного бюджета эта же жена оплатит за тебя штраф, и ты, в принципе, можешь продолжать жить как раньше. Потом решили, что все-таки так не пойдет, и перенесли ответственность за совершение семейного насилия в Кодекс о проступках. Проступок – это тоже уголовное дело, это те же самые процедуры, те же самые права и обязанности обвиняемого и потерпевшего. Вот. Но 2 года поработав, мы почему-то решили, что нет, мы слишком жестоко наказываем за семейное насилие, и мы вернулись к тому, от чего начали. Мы перенесли ответственность за семейное насилие в Кодекс о правонарушениях и сказали, ну, административного ареста будет достаточно для того, чтобы наказать насильника. Так, вернитесь, пожалуйста, назад. Так еще самое страшное, что когда мы вводили в действие Уголовный кодекс и Кодекс о правонарушениях, кто-то, видимо, имея свои интересы, прописал в Уголовно-процессуальном кодексе о том, что это и основание декриминализации является реабилитирующим. Представляете, все, кто на 1 декабря 2021 года совершил семейное насилие по Кодексу о проступках, все материалы, которые расследовали правоохранительные органы, которые рассматривали суды, они были все прекращены, и теперь мы, государство, из наших денег, из бюджета, должны выплатить компенсацию насильникам, вот, за причиненные им неудобства, за то, что мы их привлекали к ответственности за совершение правонарушения и проступка на тот момент в отношении жертв. Вот, и к каким выводам мы приходим, что необходимо срочно, пока у нас есть такая возможность, пока есть возможность и идут обсуждения о внесении изменений в уголовное законодательство, необходимо доработать, необходимо донести до депутатов, что вот конкретные случаи, вот конкретные приговора, и необходимо с этим что-то делать и вносить изменения. Кроме этого, необходимо принять пленум Верховного суда. Они нам, конечно, официально ответили, что мы разрабатываем по кодексам 2017 года, но зачем они нам? У нас уже новое законодательство, оно у нас меняется каждые 3 года. И для того, чтобы не было вот таких приговоров, когда одному 7,5 лет лишения свободы, а другой свободно освобождается от наказания, чтобы не было таких практик, необходимо как раз-таки пленум, где судьям разъяснят о единообразной практике применения действующего законодательства.
Замечательно, особенное спасибо за то, что вовремя уложились. Да? Я хочу отметить, что действительно этот анализ, на наш взгляд, делается очень своевременно. И спасибо большой поддержке наших партнеров ЭПЧАЙ 360 и USAID, что у нас будет сейчас возможность непосредственно работать с группами тех, кто работает по совершенствованию законодательства, и будет возможность непосредственно, собственно говоря, внести изменения, поскольку, насколько мы изучили ситуацию, такого обстоятельного анализа судебной практики до сих пор в Кыргызстане не производилось, и мы надеемся, что эта работа наших коллег, экспертов будет действительно иметь позитивные, так сказать, воздействия на борьбу с гендерным насилием. И я хочу предоставить слово для третьей презентации. Мы будем вопросы ко всем 3 презентациям в конце, да? Хочу предоставить слово коллеге Асанкоджо Исаеву, который сделал тоже такой очень интересный анализ по медиа в Кыргызстане. Спасибо. Добрый день, слышно? Все отлично. Так, фрейм-анализ гендерного насилия в медиа, как в печатных, так и в одном госисточнике, конкретно в госканале. Меня зовут Асанкоджо Исаев. И поехали. Все, хорошо. Да, значит, в чем, собственно, заключалась цель данного исследования? То есть мы, конечно же, еще будем работать с командой, чтобы дополнительно посмотреть, какие связки происходят и на институциональном уровне, какие связки на общественном уровне происходят, как это реализуется. Но тут мы должны понять один простой постулат, что гендерное насилие происходит повсеместно. Проблема и задача в том, понять, как именно о нем говорят, как именно оно формулируется. Почему? Потому что, несмотря на то, что сейчас меняется весь ландшафт медиа, сейчас переходит в более социальные сети, по-прежнему традиционные СМИ, это печатные, это телевидение, они имеют очень большое влияние. Это и проблема как раз и в том, как они разговаривают. Почему? Потому что даже когда происходит что-то, что получает очень сильную эмоциональный отклик среди общественности, все равно происходит как раз-таки вот этот замкнутый круг, где люди получают подтверждение каким-то стереотипам и прежде всего патриархальной модели доминации. Да, то есть если мы занимаемся victim-blaming, то он будет присутствовать повсеместно. И также он будет закрепляться, как мы уже увидели, и в государственных институциях, и в общественных. В чем главный был вопрос? То есть каким был дискурс вокруг гендерного насилия за последние 5 лет в самых популярных СМИ Кыргызской Республики? Парочка базовых определений. А что такое дискурс? Дискурс – это подразумевается то, что обыденное, казалось бы, говорение, коммуникация, передача сообщений любыми способами на самом деле скрывает в себе властные структуры. То есть мы, может быть, и не осознаем их, но если мы начинаем анализировать, смотреть на какие-то тренды и тенденции, то они как раз-таки скрывают в себе как саму цель, так и способ достижения доминации. Да? То есть, если мы говорим о патриархальном обществе, это то, как мужчины добиваются власти над женщинами, используя различные дискурсивные практики. Да? Тут мы наследуем теоретизацию Мишель Фуко. Фрейм-анализ – это у нас Ирвин Гофман, а также недавние коллеги из Индии, которые проводили и которым мы вдохновлялись конкретно статьей и кейсом «Ночь стыда», когда была массовая атака на женщин во время празднования Нового года в Индии, и они как раз таки показывали, как реализуется дискурс.
с одной стороны, он может быть как более обвиняющим, с другой стороны, может быть более ориентирован на международные какие-то институции, то есть локальные и международные. Но у нас не было такой задачи. Наша задача была посмотреть именно конкретные резонансные кейсы и посмотреть, как именно СМИ делают определенные аспекты более выпуклыми, что-то подчеркивается более заметными, что-то, наоборот, размывается. То есть один и тот же факт, да, вот как коллеги уже говорили, может быть освещен совершенно по-другому, по-разному. И будет совершенно разная и общественная реакция, и тем более будет реакция правоохранительных органов. Кратенько про методологии. Мы определили медиаисточники, популярность, кыргызский русский язык, КТРК как отражение госполитики. Выбрали 4 печатных СМИ, это Акипресс, Кактус Медиа, Азатык, Суперинфо. Это самое популярное у нас в стране, также канал КТРК. Как у нас далее происходил поиск по поисковым словам. Выбрали символический период за последние 5 лет, то есть как раз-таки когда, грубо скажем, пошла волна вот этих тематических дел с похищения убийства Бурулай, и она так и не прекратилась. Вот она до сих пор. То есть Бурулай, Айзада, они как раз-таки стали именами нарицательными. Далее. Выборочная совокупность – это просмотры и резонансные дела. Как определяются резонансные дела? То есть тут довольно-таки интересно, потому что, с одной стороны, у нас есть широкий общественный отклик, также реакция организаций гражданского общества. То есть, когда, например, там Human Rights Watch делает свой доклад, они говорят, вот Бурулай и Айзада – это вот уже именно нарицательно. То есть они даже не говорят о самих кейсах, предполагая, что это настолько вошло именно в ткань социальной дискуссии и, собственно, дискурса. И что мы имеем? В итоге это 102 единицы для анализа. Порог был в 1000 просмотров, потому что у резонансных дел просмотры там могут быть и 30, и 40 тысяч. И сам факт тематического упоминания кейсов. Прошу, дальше. Так, кто говорит о гендерном насилии чаще всего, как можете видеть, это Акипресс, потому что они, как пылесос, если позволите, собирают всю сводку, которая вообще происходит. Да? То есть все, что проходит через МВД, находится в отражении в Акипрессе. Также более чувствительный Азатык, который как раз-таки посвящает большое количество материалов именно резонансным делам и ссылкам на тематические. И меньше всех это КТР. Да? То есть там было даже с 2017 года, но они просто предпочитают это игнорировать на самом деле. Прошу вас. Так, вот тут можно обратить внимание на облако тегов и массив поисковых слов. Сразу должен отметить, что мы это кластерировали, потому что было очень много. Там это были миллионы просмотров по отдельным поисковым словам. Да, то есть получилось 4 больших кластера. Также сразу отмечу, что многие из них, почему мы вынуждены были отсекать, мы предполагаем, что они используются в качестве то, что как определяется в западных исследованиях, как вуайеризм. Да? То есть смакование каких-то ужасных деталей, именно создается образ, как будто образ присутствия, что вы присутствуете, будто бы смотрите через окно очень близко на акт насилия. Вот. И 4 самых больших кластера. Это убийство, за которым очень рядом следует именно десубъективизированное тело, да, то есть всегда присутствует тело. Далее очень много изнасилований и наименьшее это истязание, пытки и все, что не приводит к летальным исходам. Прошу вас.
Сразу оговорюсь, термин «семейное насилие», почему не гендерное насилие, потому что это из сводки МВД, да, то есть они до сих пор определяют семейное насилие, хотя, как мы уже удостоверились, это очень проблематично на самом деле, потому что кто именно является агрессором и членом семьи, а также жертвой, да. Это не в пропорции, как вы можете видеть, с населением. Да? То есть, естественно, город Бишкек и Чуйская область лидируют, но тем страннее, что в других регионах очень маленькая статистика, да, она вот практически унифицированная. Мгм. А сейчас гляньте, как отражалось это в прессе. То есть в прессе также Бишкек и Чуйская область, да, они очень хорошо присутствуют, но другие практически просто они будто исчезли, да. А, в чем тут проблема? Опять же, в том же самом вуайеризме, да, то есть те резонансные вещи, они смаковались и по несколько раз, по несколько кругов проходили, то есть были те же самые кейсы, те же самые жертвы, но добавлялись как вот эти вот новые, в кавычках, острые детали. Ага, пожалуйста. Так, можете посмотреть про виды преступлений, которые были представлены в статьях по годам. То есть везде абсолютно лидирует убийство. Да? То есть люди и хотят читать об убийствах, и им продают убийство. Да? То есть это первое, на что цепляет взгляд. Да? Это самая кликбейтовая как раз-таки категория. С одним исключением, вот за последний год был аспект именно на изнасилованиях. Кратко о фреймах, не буду задерживаться, сейчас расскажу все в деталях. Получилось 10 фреймов. Самые важные – это вот о субъектности, то есть о которых говорится об агрессоре и о жертве. Мы еще не делали именно тональный анализ, мы не делали детальные образы, потому что это большая работа нам еще предстоит. И вот мы посмотрим, как именно менялась эмоциональная окраска и залог пассивный, активный. Далее. Окей. Так, очень грубо разделили фреймы на 3 кластера. Это акторы, это институты и реакция. Да? То есть если в первом мы говорим о людях, это либо субъектность, как они говорят, их образы, враждебность, это если victim blaming. То есть опять же, это не враждебность людей, это враждебность тона от СМИ, да? То есть то, как говорят СМИ. И причинно-следственная связи. Сейчас посмотрим как раз-таки, как это менялось в динамике, потому что причинно-следственная связь у нас как раз-таки она уменьшилась. Да? Почему? Потому что, опять же, это гипотеза, что чтобы не указывать мотив. Да? То есть журналисты стали более точны в определениях, потому что повысился как раз-таки общественный спрос. Да, то есть люди стали действительно протестовать и говорить: так, давайте пишите, что было, а не потому, что он разозлился, а потому что она вышла там за кефиром. Вот. И реакции институций, это фреймы прав человека, с которым все очень плохо, государственных институций, с которым мы еще будем работать, общественных институций. Так, ну давайте поедем на самом деле дальше. Я смотрю, вы убежали. Ага. Как называются акторы, да, то есть семейный статус, религиозная аффилиация на данный момент не стали включать, не стали сильно копаться в этом, потому что и у жертв, и у агрессоров они отражаются примерно одинаково, да, то есть женат не замужем, холост не замужем, нас сейчас это не сильно интересует, гораздо более удивительное на самом деле наблюдение – это то, что зачастую агрессор не назван, да, то есть почему агрессора нет имени, то есть как будто бы насилие само происходит, да, женщина была изнасилована, была избита, была похищена, да, то есть даже в кейсе Бурулай уже прошло вот 5-й год, все равно вот эти молодые люди, которые были задействованы, они все равно называются как неизвестные. То есть мы знаем их имена, их уже давным-давно осудили, но они до сих пор в шапке всегда идут как группа неизвестных. Ага, дальше.
Глянем про victim blaming. То есть очень интересная тенденция наметилась. Она позитивная на поверхности. То есть действительно СМИ меньше обвиняют жертву. То есть она меньше сама виновата была в состоянии алкогольного опьянения, там вышла за кефиром или медленно готовила ужин, но тем не менее оно присутствует. Да? Сам вот этот нарратив, он по-прежнему присутствует, хотя и его объективно становится меньше. С фреймом прав человека все плохо, будем откровенны, потому что о нем просто не говорится. Можно сразу сказать. То есть если доходит до адвокатуры, то есть если у жертвы появляется адвокат или там, если в случае убийства у родственников, у потерпевших, то да, они могут сказать, что некие права были нарушены. Но это все очень абстрактно и буквально на уровне «да-нет». Да? Ага, пожалуйста. Фрейм государственных институций и общественных институций. То есть, да, объективно стали больше обращаться, да, стали выписывать больше охранных ордеров. Мы тут не говорим об их эффективности, мы свидетельствуем о том, что о них сообщают, да, что вот оно есть. И это, опять же, двояко, да, то есть мы никак не можем судить об эффективности. С другой стороны, сам факт говорения об этом, это уже очень хорошо на самом деле, потому что другие могут как раз-таки вдохновляться этим и хотя бы знать, что есть такая вещь, как охранный ордер. Общественные институции, тут сразу нужно оговориться, это родственники или небезразличные люди. Да, то есть про шелтеры, про кризисные центры не говорится практически вообще никогда. Пожалуйста. Что у нас с фреймом справедливости? Тут нужно дать большую пятерку нашему гражданскому обществу, потому что все кейсы, которые обрели тематическую значимость, они ее обрели исключительно по причине реакции, очень острой и небезразличной реакции общественности. Да, то есть вы можете посмотреть, она буквально нагнетается волной. С другой стороны, те кейсы, даже убийства, изнасилования и особо тяжкие, они остаются, к сожалению, в статистике. Только тут отражаются именно тематические, яркие, которые повторяются и стали уже непосредственно именами нарицательными. Что происходит в активностях? Это целый калейдоскоп, это и вовлечение НПО, медиакомпании, митинги, петиции органов. То есть наши активисты и члены гражданского общества не стесняются абсолютно ни в чем, что замечательно, и используют все в их арсенале. О чем как раз-таки свидетельствуют журналисты. Да? И вот это как раз-таки позитивный фидбэк у нас получается, что они продолжают использовать еще даже больше. Пожалуйста. Фрейм последствий. То есть если осудили, если узнали, что такое случилось, преступление, правонарушение, то виноватого выставляют. Да? С одной стороны, снижение victim-блейминга, с другой стороны, более однозначное указание на то, что вот такое-то случилось, и люди понесли за это ответственность, было некое наказание. С фреймом решений можете посмотреть, решение практически не предлагается. То есть пропорция предложения и непредложения решения, как она была в 17-м, так в принципе и остается сегодня. То есть это очень формальные заявления, которые на самом деле не являются далеко идущими. Вот, и вот, наверное, самое интересное как раз-таки тут мы можем посмотреть в динамике. Это не абсолютные цифры, это проценты от статей, которые были в конкретном году. Но это нам позволяет как раз-таки отследить именно динамику, что происходило. Самые главные, наверное, самые заметные, это вот желтым отмечено, это фрейм враждебности, то есть обвинение жертвы, постоянно victim blaming, он у нас однозначно снижается. Это хороший, солидный такой тренд. С другой стороны, и тренд государственных институций, он однозначно расширяется, о нем говорят, то есть о нем говорят как о легитимном способе решения проблем и того факта, чтобы жертва не оставалась одна. Также вот коричневый и 12-й – это вот общественная реакция
и справедливость, то есть люди выходят и требуют справедливость, да, а они не остаются в стороне. И вы можете посмотреть, как вот буквально с 2017 года, то есть это с Бурулай до 22-го, они вот просто расширились и взорвались. И тут как раз-таки одна из гипотез, можем предположить, что именно по этой причине, фрейм причинно-следственных связей, то есть когда журналисты сразу же прыгают к заключениям, говорят, насилие случилось потому-то, да, оно уменьшилось. Да? Но это опять же гипотеза, будем еще смотреть, работать. Так, и прошу вас. Ага. Основные выводы. Фрейм враждебности, снижение тенденции обвинять жертву. Он есть. Второе. Фреймы государственных общественных институций расширяются. То есть люди, пережившие насилие, они понимают, что они могут и не оставаться одними, они могут требовать и у государства, и у своих близких, и просто у народа, у небезразличных людей поддержки. Также фрейм справедливости однозначно расширяется, потому что общественность реагирует всегда и реагирует зачастую жестко, вплоть до требования отставки министра и вплоть до физической расправы. Да? То есть очень по-разному. Почему мы пронаблюдали региональную диспропорцию? Да? Опять же, это не говорит о том, что насилия нет в каких-то регионах, это лишь о том, что в каких-то регионах не нормализовано проговаривание и вообще оформление дискурса насилия. Да? И последнюю, наверное, мысль, как, к сожалению, у нас очень узкий подход, скудный подход к вырабатыванию нулевой терпимости как в СМИ, так и в госисточниках, при этом не может не внушать надежду, что реакция общественности, она как раз и смещает дискурс и как раз-таки создает новые практики, которых не было до этого. Все, спасибо большое. Я должен завершать. Спасибо вам. Спасибо огромное. У нас есть 20 минут, возможность задать вопросы, которые, может быть, у вас возникли к любой из презентаций презентаторам. Может быть, откомментировать, дать комментарии, рекомендации. Пожалуйста. В Zoom был вопрос, да? А кто-то его может? Да, пожалуйста. Еще вопрос был озвучить, да? Да. Вот. Вопрос, да, нужно ли делать законодательные изменения, чтобы для пострадавших от насилия в семье использовали депонирование как нужно, да? Не очень ясно, то есть закон это позволяет, но проблема в его имплементации. Институт депонирования, он у нас введен в Уголовный кодекс, и это действительно хороший институт. То, что моя коллега рассказала, что показания 12-летней девочки не были задепонированы на следствии, и это повлекло освобождение от наказания, это яркий пример того, что как у нас идет правоприменительная практика. То есть она может идти и в такую сторону, да, и в хорошую, и не в хорошую. То, что не задепонировали, возможно, как бы у девочки не было адвоката, возможно, как бы пробелы следствия, да, они показали другую картину. То есть насильник избежал ответственности. Но есть и хорошая правоприменительная практика, которую мы сами даже вот проводим как адвокаты, о том, что мы требуем задепонировать показания потерпевшей. Здесь же, когда мы говорили об такой вот законодательной неточности, мы говорили с точки зрения того, что закон вроде как бы улучшился, но он не дает прямые возможности самой жертве обратиться в суд непосредственно и сказать: задепонируйте. Ей нужно пройти и доказать всему суду о том, что вот я уезжаю, задепонируйте, либо вот я не могу пережить в суде эти все процедуры, задепонируйте на следствие, не допрашивайте. То есть он у нас активно не развивается, этот институт. Поэтому что в части вопроса там звучал так, что как мы можем это интегрировать в семейном насилии, вот и коллеги здесь, и другие презентаторы говорили, да, я остановлюсь на том, что под семейным насилием в широком круге понимания мы понимаем разные и преступления, и правонарушения, да. К примеру, яркий пример. Верховный суд нам говорит, что семейное насилие – это вот такой перечень преступлений. Там есть насильственные преступления,
преступления, которые охватывают в кодексе о правонарушениях действующие, да, или, например, проступков прошлого 2017 года. И МВД вообще другой список нам дает. Некоторые из этих как бы статей вообще выпали. Это к чему? Потому что у нас как бы семейное насилие, гендерное насилие, оно охватывает очень много круг преступлений и правонарушений, в связи с чем каждый орган, из-за того, что они не коннектируют, у них нет межведомственного контакта между ними, у них идет большая разница в статистике, во-первых, да. То есть МВД свою статистику ведет, Генеральная прокуратура, хотя она уже с 2017 года держатель массив всей информации, она вообще другую статистику ведет. И как бы фрагментально работа ведется, эффективности в части превенции нет. Поэтому к вопросу по депонированию, депонирование как отдельный институт, он не гарантирует как бы вопросы внедрения его в статьи семейного насилия. Он внедрен в Уголовный кодекс, этот институт хороший, его нужно развивать это правоприменителям через пути защиты жертвы и через, ну, то есть должна быть состязательность. Поэтому этот институт обязательно нужно, но приводить соответственно. Спасибо большое. Есть ли еще вопросы, комментарии? Вот еще какой-то вопрос тоже онлайн. Кто-то может увидеть, прочитать, да? Откройте, пожалуйста. Whose developments in gender inequality will affect the future social sustainability of the country? Вопрос на засыпку. Да. Ну, я бы хотела, наверное, немножечко издалека сказать. Начну, коллеги могут быть, может быть, поддержат, дополнят. Все, о чем мы сейчас говорили, в принципе, сводится к тому, что речь, вернее, гендерное насилие воспроизводится не потому, что причины индивидуального уровня, не потому, что там отдельно взятые лица там рождены агрессорами и так далее. Мы как раз-таки пытаемся обосновать, что вот по схеме насилия, треугольник насилия Галтунга, мы говорим, что прямое насилие, прямое воздействие насильственное возможно только потому, что есть культурное насилие и структурное насилие. И мы говорим, риторика государства существенно отличается от того, что по факту делается, да, и огромное количество акторов тоже как бы разделяя эту риторику, в том числе при всем уважении, да, и ряд донорских организаций, и мы, активисты гражданского общества, зачастую распространяя риторически одни подходы, по факту действуем на другие вещи. И вот нам кажется, что очень важно обнаружить сейчас все вот эти структурные, культурные, так сказать, корни насилия для того, чтобы воздействовать на именно то, что может менять ситуацию. Вот и как все эти, так сказать, развития могут изменить законодательство, оно создает вот этот фрейм, да, в котором, собственно говоря, и возможна эффективная борьба с гендерным насилием. Может быть, коллеги добавят еще что-то? Я думаю, еще добавить, что должно быть у нас прям войти в наш мозг неотвратимость наказания. Когда мы вот так меняем законы, и мы уже как бы не понимаем вообще, это уголовно наказуемое деяние, можно это делать, нельзя, там, понесу я ответственность, не понесу. Мы должны четко все через СМИ, допустим, да, понять, что это уголовно наказуемое деяние, что я понесу наказание в любом случае за совершение насилия. И тогда, конечно, мы уже будем, как бы выйдем на вот эту тропу, что мы будем бояться это совершать и будем задумываться и начнем искоренять. Пока у нас и практика разная, и кто во что горазд, конечно, и оно и складывается таким образом, что уровень еще больше растет. Как бы мы ни боролись, мы видим, что уровень растет, значит, что-то делаем не так. Надо менять подход к этому.
Пожалуйста, Толкуна хочет задать вопрос, пока она дойдет до микрофона. Хочу отметить, вчера на выступлениях вот по гендерной тематике, тоже по насилию, говорилось все время, ну не все время, а очень часто делался упор на культуральные такие вещи, на понятие стыд, который воспроизводит насильственные эти. То есть возлагается как бы опять-таки ответственность на на саму жертву и на переживших насилие лиц, что вот они стыдятся, и поэтому, так сказать, круг молчания замыкает. Наша позиция совершенно другая, да, мы говорим, да, не стыд первичен, да, в этой цепочке, а первично именно структурное и культурное насилие. Извините. Да, Толкун Тюлекова, Ассоциация кризисных центров. Я хотела бы добавить, ну, вообще, как бы и в целом поднять, наверное, вопрос относительно эффективности судебной системы, да. Вот, если зайти на тот же, значит, сайт Верховного суда и посмотреть ту статистику, которую сейчас они публикуют, да, то есть это единицы дел, которые дошли до, ну, как бы логического завершения. То есть был приговор, да, вынесено какое-то решение, вот, и большая часть дел, они прекращаются. Вот. И последний год, например, 2021 год, по статье изнасилования 70% дел они прекращены. Вот. То есть зачем нам тогда содержать такой штат судов и для чего они нужны, если практически они свою функцию не выполняют? Я думаю, что такая же как бы картина и по другим уголовным преступлениям. Вот. Это первое. Что касается вот как бы тех изменений, которые на сегодня мы получили. С 1 декабря в Уголовном кодексе, в Уголовно-процессуальном кодексе, к сожалению, мы была одна единственная презентация Генеральной прокуратуры. То есть на тот момент держателем вообще и разработчиком этого Уголовного кодекса была Генеральная прокуратура. Насколько как бы вот прозрачно эта процедура шла разработки, все вы в курсе, наверное, да, что вообще когда было недоступно любая из версий как бы Генеральной прокуратуры этих кодексов. Вот. И наши попытки мы направляли и очень сильно критиковали как бы и на круглом столе, да. То есть мы на самом деле не увидели того, что вот как бы того, что мы предлагали. Поэтому и сейчас в изнасиловании есть наказание заменено пробационным надзором, ну и, соответственно, как бы вид уголовного преследования, например, он тоже как частно-публичным стал и по ранним бракам тоже. Вот. И в этой части, мне кажется, на самом деле, как бы, возможно, нам надо не только как бы видеть поддержку гражданского общества вот в этой работе, но и, наверное, и журналистов, да, те, которые, в общем-то, на тот момент, ну, как бы очень слабо вообще как бы в средствах массовой информации этот процесс разработки, открытости Генеральной прокуратуры в процессе подготовки всех этих документов, они на самом деле как бы очень мало освещали. Вот. И я тогда пыталась как бы до журналистов достучаться о том, что необходимо поднимать этот вопрос, то есть должен быть резонанс, почему такая ситуация складывается. Вот. Это вот второе. И третье, о чем я хотела бы сказать, то есть на самом деле как бы вот эта культура стыда, да, которая как бы проецируется очень часто, к сожалению, она проецируется на всех структурах, по всей системе власти, как вертикально, так и горизонтально. Вот. И в этом плане, конечно, наверное, первое место это все-таки как бы и судебная система, и в то же время правоохранительная система тоже занимает. Вот. И в этом плане, не знаю, наверное, какие-то должны быть критерии оценки, да. То есть у нас должна быть какая-то обратная связь со стороны тех потерпевших, которые получили эти услуги. Удовлетворенность вообще услугами судов, прокуратуры и тех же следователей. Вот. И пока этого не будет, мы же с вами приезжаем, например, на заправку, заправляемся, и там мы можем спокойно оценить, да, услуги этого, как бы, эту услугу. Вот. Я думаю, что как бы такая оценка должна быть. Вот. И пока этой оценки не будет, соответственно,
не знаю, какие еще меры предпринимать против судей, потому что все, что как бы происходит в судах, вот, когда они друг друга поддерживают, прокурор смеется, там сторона обвиняемого злобно, как бы враждебно настроена против пострадавшей, она в это время одна, даже иногда и без адвоката, да, вот, потому что этих условий государство не создает, при том, что условия для, как бы, например, подозреваемого, да, они сразу же создают, предлагают ему государственные услуги адвоката. Вот. И в этом плане, конечно, в этом плане как бы тоже надо работать. И, ну вот, в общем-то, в целом вот это вот. Спасибо большое за ценные комментарии. Толкуна, ну, понятно, что вы давно в этом поле работаете, много чего знаете и понимаете. Спасибо. Наш проект как раз нацелен на то, чтобы проследить весь путь, собственно говоря, от превенции и до коррекционных программ, да, до реабилитационных вещей, и посмотреть, где, кто, что в разрыве. Вот, и мы очень надеемся, что это исследование поможет и практикам на разных уровнях и из разных структур, значит, реалистично увидеть картину и рекомендации более такого прямого действия, да, в изменении законодательства и так далее. Но что я хочу сказать, вот как коллега по гражданскому обществу, тоже много лет мы работали с Толкуной, я хочу сказать, что у нашей организации до обеда была презентация по китайским инвестициям. На эту презентацию пришло примерно столько же человек, но из них 3 были журналисты. Вот сейчас вы ни одного журналиста не увидите. И это очень симптоматично, потому что китайские инвестиции – это как бы жареный факт, да, который даже вояристски расцвечивать не надо. Вот. Факты там гендерного насилия приходится наматывать на кулаки сопли и рассказывать все детали. Вот, и поэтому, видимо, что-то у нас не так и в работе нас, кто работает по вопросам гендерного насилия в гражданском обществе, в донорских организациях и так далее, в академии, да, что-то с нами не так, мы не можем показать, обучить, научить, рассказать, да, медиа, и, видимо, нам тоже нужно как-то разворачивать наши стратегии для того, чтобы каждый член общества, и в том числе журналисты, действительно понимали, что это вот это вообще core issues, да, вот что это очень важно и никак не важнее, не менее важно, чем китайские инвестиции в Кыргызстане. Вот, при всем уважении к китайским инвестициям. Да, да. И еще один момент я хотела бы, вот коллеги, может быть, тоже ответят. Мы действительно, это исследование одно из, наверное, десятков других, сотен других исследований. Иногда задаются вопросы, а смысл? Но мне кажется, смысл у любого исследования может появиться, когда мы, реально пытаемся сделать глубокий анализ, и, делаем это партиципаторным образом. И если мы вместе с гражданским обществом, вместе там с журналистами, возьмемся за это, то мы можем этого добиться. Вот у нас такая интенция, я не знаю, получится нам с нашими замечательными партнерами это сделать. Мы очень на это надеемся. Спасибо. Если есть дополнения, коллеги. Да? Здравствуйте, Алдашев, КБТУ. У меня вопрос к последнему докладчику, Сан Ходжо. В вашем докладе были интересные выводы. Например, очень много таких позитивных аспектов в динамике, скажем, по victim blaming идет снижение. И я так полагаю, там был анализ материалов и русскоязычных, и кыргызскоязычных. Если сделать разбивку, есть ли разница в динамике между кыргызскоязычными и русскоязычными источниками? Потому что у них разная аудитория. Да, спасибо большое. На самом деле такой задачи не стояло, поскольку все материалы дублируются. Да, то есть сразу могу вам ответить, потому что если бы мы делали бы подобным образом, тогда тут была бы
некая вероятность культурного эссенциализма, да, что вот русскоязычные думают вот так, а вот кыргызоязычные думают вот так. То есть мы сразу попытались этого избежать на самом деле, чтобы как раз-таки не повторять тех вот ошибок, которые допускают и в журналистском сообществе. То есть международные морально-этические стандарты, уставы, а есть и у нас такие, он небольшой, но он есть на самом деле устав, и там как раз-таки запрещается, прописано в какой-то там в какой-то статье, что нельзя называть жертв там по имени, нельзя активно их обвинять. Но, как мы видим, этого не происходит на самом деле. Да? А что происходит? Как раз-таки вот этот кликбейт, вуайеризм и иронически, да, и, может быть, парадоксально, как раз-таки это и создает вот этот бэклэш, да, вот эту очень жесткую реакцию общества. И тут, на самом деле, я бы не сказал, что кто-то лингвистически доминирует, да, то есть это и как и на русском есть сообщения, так и на кыргызском. Если вы видели протесты, да, там, или марши, манифестации, да, то есть они там полностью билингвальные, даже трилингвальные, да, то есть, опять же, подытоживая, как бы такой задачи не стояло. Вот, если это отвечает на ваш вопрос. Спасибо. Если позволите, я просто дополню. В 2002 году я делала исследование, сравнивая русскоязычную, кыргызскоязычные медиа, и тоже делала дополнительно опрос журналистов, и каждый говорил, что вот русскоязычная, она более аналитичная, более этичная, а кыргызскоязычная типа вне всяких стандартов. Вот, но когда я стала делать потом реальный контент-анализ, да, то я обнаружила абсолютную идентичность и воспроизводство одних и тех же клише, ну, то есть абсолютное такое эссенциалистское допущение, да, что кто-то выше, кто-то ниже, да, и причем как бы обоснования были такие, что да, вот из-за того, что советская история, и вот киргизская пресса была всегда вторичной, там, дубляжной и так далее. На самом деле этого в 2002 году, во всяком случае, мы не получили этому подтверждения. Всё забыла, оказывается. Дело в том, что, ну вот, вообще в целом, как бы, если рассматривать практику рассмотрения таких гендерных преступлений в судах, в правоохранительных органах, я думаю, что все-таки это должны быть определенные специальные меры. Вот, то есть в уголовно-процессуальный кодекс, скорее всего, надо вносить какие-то особенности. Вот, особенности рассмотрения этих дел. И вот уже кто-то вот из коллег проговорил о том, что очень важно, должен быть комментарий, да, комментарий к уголовному кодексу, к уголовно-процессуальному кодексу. Вот, для того, чтобы просто-напросто вот эти дела они не переквалифицировались. Да, так как переквалифицируются сейчас долговые сношения, например, да? Вот. И, или, например, очень часто как бы есть нарушения, когда, значит, субъектность теряется тоже, да, то есть выносят решение по статье, например, изнасилование в отношении взрослой женщины, а на самом деле как бы ребенок как бы несовершеннолетний ребенок. Вот. И в этом плане, конечно, я думаю, что нужно это продвигать. Кроме этого, сейчас с введением этого нового уголовного кодекса внесен институт доследственной проверки. Вот. Что сейчас происходит? То есть заявление женщина подает, а в результате как бы оно не регистрируется. Оно на самом деле должно регистрироваться и в журнале учета информации в любом случае, но они его не регистрируют, и они говорят, что в течение 2 дней мы рассмотрим твои заявления, а потом дальше как бы решим, что делать. Все, уже к этому времени как бы уже использовали все методы для того, чтобы давлеть на нее, и, соответственно, она в какой-то момент уже отказывается, и это заявление в ход не идет. Это мы можем увидеть в статистике. Сейчас, которую вот мы буквально недавно запросили ее, мы на самом деле увидели, что там идет снижение. И если, например, за последние годы рост пошел по развратным действиям, по похищению с целью вступления в брак, например, да, вот, по изнасилованиям, вот, то сейчас мы увидим, что за последние полгода, вот за полгода этого года текущего, эта статистика стала уменьшаться. Вот, поэтому институт доследственной проверки, его надо убирать. То есть он практически работает не в пользу нашей. Если мы говорим о правосудии, ориентированном на человека,
то на женщин он на самом деле здесь это просто-напросто негативно влияет. Мгм. Спасибо большое. К сожалению, у нас время ограничено, да, и мы вот исчерпали его. Может быть, у наших коллег онлайн будет шанс. А были еще, да, вопросы? Ну, я не знаю, если сейчас покажете вопросы, может быть, еще 1-2 вопроса можно будет попробовать ответить, и мы не будем дальше злоупотреблять вашим временем. Can we attain gender equality while conserving our cultural heritage? Вот, ну, я не знаю, я бы Асанкуджу попросила ответить, он уже так злобно, я бы сказала, улыбается, да, потому что, ну, вопрос эссенциализма и прочих вещей, мне кажется, попробуйте ответить. Да, то есть тут как бы, что как я могу проинтерпретировать прежде всего этот вопрос, да, что предполагается, что сохранение культурного наследия, оно невозможно при продвижении гендерного равенства. Ну, сразу скажу, это неправда. Да, то есть нет ни одного исследования, которое бы хоть каким-то образом это подтверждало. Да, то есть О природном равенстве да, вот все вот эти мифы, вот с ними как раз-таки нужно работать, чтобы не было вот этих вот злобных замкнутых спиралей, да, а как раз-таки разламывать и смотреть, что на самом деле внутри, да, то есть вернуться от мифов, совершая демифологизацию, на самом деле, к актуальной практике, да, и практики у нас очень много, то есть и структурные элементы, и культурные элементы, и идентитарные элементы, то есть, да, например, что такое кыргызская феминистка, да, что такое кыргызский профеминист, да, то есть это вещи, с которыми нам сейчас нужно работать и вырабатывать дискурсы как раз-таки в этом отношении. Но, опять же, тенденции есть, говорение есть, поэтому мы очень рады, что хотя бы этот месседж хоть каким-то коммуницирует, каким-то образом, даже если практики, они очень жуткие, страшные и не внушают никакого оптимизма. Уже, Спасибо. да. Коллеги, ну тогда позвольте на такой оптимистической ноте, стакан, скорее всего, наполовину полон, да, чем пуст. Вот, давайте закроем нашу сессию. Спасибо огромное. Надеюсь, что мы смогли донести до вас вот предварительные результаты. Мы продолжаем работать. Мы чувствуем поддержку и наших партнеров, вот проекты и партнеров из гражданского общества. И все, кто хотел бы вообще участвовать в этом процессе, мы будем очень открыты и будем признательны за любое, так сказать, участие. Спасибо вам большое. До свидания.